Месяц назад, когда я был в Хорватии, я жаловался, что на море скучно. Уже на первый день все надоело. И знаешь почему? У меня не было цели, смысла, и теперь я снова на море. Но теперь все иначе. Я наполнен, потому что целый месяц я вкладывался в себя, в спорт, там, чтение, этот блог. Есть цели, есть движение, маленькие шаги. Вот что меняет все реально. Двигайся по чуть-чуть, но каждый день. И ты офигеешь, как изменится жизнь. Подпишись, чтобы не пропустить продолжение.